из мистического и немного ужасного. Так что готовься к страшным мурашкам. Для сегодняшнего чтения я выбрала автора вновь. Мы уже читали его произведение. Эдгар Аллан По. Падение дома Ашеров. Сразу, если что, прошу прощения, если где-то буду некорректно ставить ударение. Ну, что ж, давайте почитаем. Надеюсь, это будет получше, чем то произведение про кота. Весь этот нескончаемый пасмурный день, глухой, осенней тишине, под низко нависшим хмурым небом, я одиноко ехал верхом по безотрадным неприветливым местам. И, наконец, когда уже смеркалось, передо мной предстал сумрачный дом Ашеров. Едва я его увидел, мною, не знаю почему, овладело нестерпимое уныние. Нестерпимое от того, что его не смягчала хотя бы малая толика почти приятной поэтической грусти, какую пробуждает в душе даже самые суровые картины природы, все равно скорбный или грозный. Открывшееся мне зрелище и самый дом, и усадьба, и однообразные окрестности ничем не радовало глаз. Угрюмые стены, безучастные, холодно глядящие окна, кое-где разросшийся камыш, белые мертвые стволы иссохших деревьев. От этого всего становилось невыразимо тяжко на душе. Чувство это я могу сравнить лишь с тем, что испытывает, очнувшись от своих грез, курильщик опиума, с горечью возвращения к постылым будням, когда вновь спадает пелена, обнажая неприкрашенное уродство. Сердце мое наполнил леденящий холод, томила тоска, мысль цепенела, и напрасно воображение пыталось ее подхлестнуть. Она бессильно была настроиться на лад более возвышенный. Отчего же? Это подумал я. Отчего так угнетает меня один вид дома Ашеров? Я не находил разгадки и не мог совладать со смутным, непостижимыми образами, что осаждали меня. Пока я смотрел и размышлял, оставалось как-то успокоиться на мысли, что, хотя, безусловно, иные сочетания самых простых предметов имеют над нами особенную власть, однако постичь природу этой власти мы еще не умеем. Возможно, раздумывала я, стоит лишь под иным углом взглянуть на те же черты окружающего ландшафта, на подробности той же картины, и гнетущее впечатление смягчится или даже исчезнет совсем. А потому я направил коня к обрывистому берегу черного мрачного озера, чья неподвижная гладь едва поблескивала возле самого дома, и поглядел вниз на опрокинутые, отраженные в воде серые камыши и ужасные остовы деревьев, и холодно-безучастно глядящие окна только заставили меня вновь содрогнуться от чувства еще более тягостного, чем прежде. А меж тем в этой обители уныния мне предстояло провести несколько недель. Ее владелец, Родерик Ашер, в ранней юности был со мной в дружбе. Однако с той поры мы долгие годы не виделись. Но недавно в моей дали я получила от него письмо. Письмо бессвязное, настойчивое. Он умолял меня приехать. В каждой строчке прорывалась мучительная тревога. Ашер писал о жестком телесном недуге, о гнетущем душевном расстройстве, о том, как он жаждет повидаться со мной, лучшим и, в сущности, единственным своим другом, в надежде, что мое общество придаст ему бодрости и хоть немного облегчит его страдания. Все это и еще многое другое высказано было с таким неподдельным волнением,
ужас, а также увлечение музыкой. В этом семействе музыки предавались со страсти, предпочитая не общепризнанные произведения и всем доступные красоты, но сложность и изысканность. Было мне также известно примечательное обстоятельство. Как ни стар род Ашеров, древо это ни разу не дало жизненной ветви. Иными словами, род продолжался только по прямой линии. И если не считать пустячковых кратковременных отклонений, так было всегда. Быть может, думал я, мысленно сопоставляя облик этого дома со славой, что шла про его обитателей, и размышляя о том, как за века одно могло наложить отпечаток на другое. Быть может, от того, что не было боковых линий, родовое имение всегда передавалось вместе с именем только по прямой, от отца к сыну. Прежде название поместья в конце концов забылось, его сменило новое, странное и двухмысленное — дом Ашеров. Так прозвали здешние крестьяне и родовой замок и его владельцев. Как я уже сказал, моя ребяческая попытка подбодриться, заглянув в озеро, только усилила первое тягостное впечатление. Несомненно, от того, что я сам осознавал, как быстро овладевает мной суеверное предчувствие, оно лишь еще больше окрепло во мне. Такова, я давно это знал, двойственная природа всех чувств, чей корень — страх. И, может быть, единственно по этой причине, когда я вновь перевел взгляд с отражения в озере на самый дом, странная мысль пришла мне на ум. Странная до смешного. И я лишь затем о ней упоминаю, чтобы показать, сколько сильны и ярки были угнетавшие меня ощущения. Воображение мое до того разыгралось, что я уже всерьез верил, будто самый воздух над этим домом, усадьбы и всей округой какой-то особенный. Он не сродни небесам и просторам, но пропитан духом тления, исходящим от полумертвых деревьев, от серых стен и безмолвного озера. Все окутало тлетворно-таинственные испарения. Тусклые, медлительные, едва различимые, свинцово-серые. Стряхнув с себя наваждение, ибо это, конечно же, не могло быть ничем иным, я стал внимательно всматриваться в подлинный облик дома. Прежде всего поражала невообразимая древность этих стен. За века слиняли и выцвели краски, снаружи все покрылось лишайником, плесенью, будто клочья паутины свисали с карнизов. Однако нельзя было сказать, что дом совсем пришел в упадок. Каменная кладка нигде не обнаружилась. Прекрасная соразмерность всех частей здания странно не соответствовала видимой ветхости каждого отдельного камня. Отчего-то мне представилась старинная деревянная утварь, что давно уже прогнила в каком-нибудь забытом подземелье, но все еще кажется обманчиво целой и невредимой. Ибо долгие годы ее не тревожило ни малейшее дуновение извне. Однако, если не считать покрова лишайников и плесени, снаружи вовсе нельзя было заподозрить, будто дом непрочен. Разве только очень пристальный взгляд мог различить едва заметную трещину, которая начиналась под самой крышей, зигзагом проходила по фасаду и терялась в хмурых водах озера. Приметив все это, я подъехал по мощенной дорожке к крыльцу. Слуга принял моего коня, и я вступил под готические своды прихожей. Отсюда не слышно. Ступающий лакей безмолвно повел меня бесконечными, темными и запутанными переходами в студию хозяина. Все, что я видел по дороге, еще усилило, не знаю от чего, смутные ощущения, о которых я уже говорил. Резные
лицо, я тотчас убедился в его совершенной искренности. Мы сели, несколько мгновений он молчал, а я смотрел на него с жалостью и в то же время с ужасом. Нет, никогда еще никто не менялся так страшно за такой недолгий срок, как переменился Родерик Ашер. С трудом я заставил себя поверить, что это бледная тень и есть былой товарищ моего детства, а ведь черты его всегда были примечательны. Восковая бледность, огромные, ясные, какие-то необычайно сияющие глаза, пожалуй, слишком тонкий и очень бледный, но поразительного красивого рисунка рот, изящный нос с еврейской горбинкой, но, что при этом встречается нечасто, широко вырезанными ноздрями, хорошо вылепленный подбородок, однако недостаточно выдавливался вперед, свидетельствуя о недостатке решимости. Волосы на диво мягкие, тонкие, черты эти дополнял необычайно большой и широкий лоб. Право же, такое лицо нелегко забыть. А теперь все странности этого лица сделались как-то преувеличенно отчетливы. Яственно проступило его своеобразное выражение, и уже от одного этого так сильно переменился весь облик, что я едва не усомнился, с тем ли человеком говорю. Больше всего изумили и даже ужаснули меня ставшие поистине мертвенной бледностью, теперь уже поистине сверхъестественный блеск глаз. Шелковистые волосы тоже казались слишком отросли и даже не падали вдоль щек, а окружали это лицо паутинно тонким летучим облаком. И как я ни старался, мне не удавалось в загадочном выражении этого удивительного лица разглядеть хоть что-то, присущее всем обыкновенным смертным. В разговоре и движениях старого друга меня сразу поразило что-то сбивчивое, лихорадочное. Скоро я понял, что этому виной постоянные слабые, тщетные попытки совладать с привычной внутренней тревогой, с чрезмерным нервническим возбуждением. К чему-то в этом роде я в сущности был подготовлен, и не только его письму. Я помнил, как он бывало вел себя в детстве. Да, и самого его телосложения и нрав наводили на те же мысли. Он становился то оживлен, то вдруг мрачен. Внезапно менялся и голос, то дрожащий, неуверенный, то твердый и решительный, то речь его становилась властной, внушительной, неторопливой и какой-то нарочитой, то звучало тяжеловесно, размеренно, со своеобразной гортанной певучестью. Так говорит в минуты крайнего возбуждения запойный пьяница или неизлечимый курильщик. Именно так говорил Родерик Ашер о моем приезде, о том, как горячо желал он меня видеть и как надеется, что я принесу ему облегчение. Он принялся многословно разъяснять мне природу своего недуга. Это проклятие их семьи, сказал он. Наследственная болезнь всех Ашеров. Он уже отчаялся найти от нее лекарство и тотчас прибавил, что все это от нервов и, вне всякого сомнения, скоро пройдет. Появляется эта болезнь во множестве противоестественных ощущений. Он подробно описывал их. Иные заинтересовали меня и озадачили, хотя, возможно, тут действовали сами выражения и манера рассказчика. Он очень страдает от того, что все его чувства мучительно обострены, переносит только совершенно пресную пищу, одеваться может далеко не во всякие ткани. Цветы угнетают его своим запахом, даже не яркий свет для него пытка. И лишь немногие звуки струнных инструментов не внушают ему отвращения. Оказалось, его преследует необоримый страх. «Это злосчастное безумие меня погубит», — говорил он. «Неминуемо погубит таков, и только таков будет мой конец. Я боюсь будущего и не самих событий, которые оно принесет, но их последствий. Я содрогаюсь при одной мысли о том, как любовь
порой даже пустячный случай может сказаться на душе, вечно терзаемый нестерпимым возбуждением. Да, меня страшит вовсе не сама опасность, а то, что она за собой влечет чувство ужаса. Вот что заранее отнимает у меня силы и достоинства. Я знаю, рано или поздно придет час, когда я разом лишусь и рассудка, и жизни в схватке с этим мрачным призраком, страхом. Сверх того, не сразу, из отрывочных и двусмысленных намеков, я узнал еще одну удивительную особенность его душевного состояния. Им владело странное суеверие, связанное с домом, где он жил, и откуда уже многие годы не смел отлучиться. Ему читалось, будто в жилище этом гнездится некая сила. Он определял ее в выражениях столь туманных, что бесполезно их здесь повторять. Но весь облик родового замка и даже дерево и камень, из которых он построен, за долгие годы обрели таинственную власть над душой хозяина. Предметы материальные, серые стены, башни, сумрачное озеро, в которое они гляделись, в конце концов повлияли на дух всей его жизни. Ашер признался, однако, хотя и не без колебаний, что в тягостном унынии, терзающем его, повинно еще одно, более естественное, куда более осязаемое обстоятельство. Давняя тяжкая болезнь нежно любимой сестры, единственной спутницы многих лет, последней единственной родной ему души, а теперь ее дни, видно, уже сочтены. Когда она покинет этот мир, сказал Родерик с горечью, который мне вовек не забыть, он, отчаявшийся и хилый, останется последним из древнего рода Ашеров. Пока он говорил, леди Мидайлейн, так звали его сестру, прошла в дальний конец зала и скрылась, не заметив меня. Я смотрел на нее с несказанным изумлением и даже со страхом, хоть и сам не понимал, откуда эти чувства. В странном оцепенении я провожал ее глазами. Когда за сестрой затворилась дверь, я невольно поспешил обратить вопрошающий взгляд на брата, но он закрыл лицо руками, и я заметил лишь, как меж бескровными худыми пальцами заструились жаркие слезы. Недуг леди Мидлейн давно уже смущал и озадачивал искусных врачей. Они не могли определить, отчего больная неизменно ко всему равнодушна. День ото дня тает, и в иные минуты коченеет вся, и дыхание приостанавливается. До сих пор она упорно противилась болезни и ни за что не хотела вовсе слечь в постель. Но вечер моего приезда она изнемогла под натиском обессиливающего недуга, и когда она на миг явилась мне издали, должно быть, то было в последний раз, едва ли мне суждено снова ее увидеть, по крайней мере, живой. В следующие несколько дней ни Ашер, ни я не упоминали даже имени леди Мидилейн, и все это время я как мог старался немного рассеять печаль друга. Мы вместе занимались живописью, читали вслух, или же я, как во сне, слушал внезапную бурную исповедь его гитары. Близость наша становилась все теснее, все свободнее допускал он меня в сокровенные тайники своей души, и все с большей горечью понимал я, сколько напрасны всякие попытки развеселить это сердце, словно наделенное врожденным даром, изливать на окружающий мир, как материальный, так и духовный, поток беспросветной скорби. Навсегда останутся в моей памяти многие и многие сумрачные часы, что провел я наедине с владельцем дома Ашеров. Однако напрасно было бы пытаться описать подробнее занятия и раздумья, в которые я погружался, следуя за ним. Все озаренно было потусторонним отблеском какой-то страстной, безудержной отрешенности от всего земного. Всегда будут отдаваться у меня в ушах долгие погребальные песни, что импровизировал Родерик Ашер. Среди многого другого мучительно врезалось мне в память, как странно исказил и подчеркнул он бурный мотив последнего вальса Вебера.
Полотна, рожденные, изысканные и сумрачные его фантазии, с каждым прикосновением кисти становились все непонятней. От их загадочности меня пробирала дрожь и волнение, тем более глубоко, что я и сам не понимал, откуда оно. Полотна эти сейчас живо стоят у меня перед глазами, но напрасно я старался бы хоть в какой-то мере их пересказать. Слова здесь бессильны. Приковывала взор и потрясала душу именно совершенная простота, обнаженность замысла. Если удавалось когда-либо человеку выразить красками на холсте чистую идею, человек этот был Родерик Ашер. По крайней мере, во мне, при тогдашних обстоятельствах странной облеченности, которую умудрялся мой мрачный друг выразить на своих полотнах, пробуждали безмерный, благоговейный ужас. Даже слабого подобия его не испытывал я перед бесспорно поразительными, но в то же время слишком вещественными видениями Фюсля. Одну фантасмагорию, созданную кистью Ашера, и несколько менее отвлеченных, я попробую как-то описать словами. Небольшое полотно изображало бесконечно длинное подземелье или туннель с низким потолком и гладкими белыми стенами, ровное однообразие которых нигде ничем не прерывалось. Какими-то намеками художник сумел внушить зрителю, что странный подвал этот лежит очень глубоко под землей. Нигде на всем его протяжении не видно было выхода и незаметного факела или иного светильника. И однако все подземелье заливал поток ярких лучей, придавая ему какое-то неожиданное и жуткое великолепие. Я уже упоминал,
побеседовали об этой балладе, и друг мой высказал мнение, о котором я здесь упоминал, не только ради его новизны, сколько ради упорства, с каким он это мнение отстаивал. В общих чертах она сводилась к тому, что растения способны чувствовать. Однако безудержная фантазия Родерика Ашера довела эту мысль до крайней дерзости, переходящей подчас все границы разумного. Не нахожу слов, чтобы вполне передать пыл искреннего самозрения, с которым доказывал он свою правоту. Эта вера была связана, как я уже ранее намекал, с серым камнем, из которого сложен был дом его предков. Способностью чувствовать, казалось ему, порождается уже самым расположением этих камней, их сочетанием, а также сочетанием мхов, лишайников, которыми они поросли, и обступивший дом полумертвых деревьев. И главное тем, что все это ничем не подтвержденное так долго оставалось неизменным и повторялось в недвижных водах озера. Да, все это способно чувствовать, в чем можно убедиться воочию, говорил Ашер. Своими глазами можно видеть, как медленно, но с несомненностью сгущается над озером и вокруг стен дома своя особенная атмосфера. А следствие этого, прибавил он, некая безмолвная и, однако же, неотдалимая и грозная сила. Она веками лепит по своему судьбы всех Ашеров. Она и его сделала тем, что он есть, таким, как я вижу его теперь. О подобных воззрениях сказать нечего, и я не стану их разъяснять. Нетрудно догадаться, что наши книги, которыми долгие годы питался ум моего больного друга, вполне соответствовали его причудливым взглядам. Нас увлекали Вервер, монастырь, Гресса, Белефигор, рай и ад, подземные странствия Николаса Климма от Хольберга, хиромантия Роберта Фланда и труды Жана Дендашина и де ла Шамбра, путешествие в голубую даль, Тика и город солнца, Кампанеллы. Едва ли не любимой книгой был томик Директориум Инквизиториум доминиканца Эмерика Жареонского. Часами в задумчивости сыживал Ашер и над иными странными помпониями Мелы о древних африканских сатирах и эгипанках. Но больше всего наслаждался он, перечитывая редкое готическое издание Инкуарта Виджалта Муртикон Секундум Глорис Эсселеес Магнатина. Должно быть, неистовый дух этой книги, описание странных и мрачных обрядов немало повлияли на моего болезненно впечатлительного друга. Невольно подумал я, когда однажды вечером он отрывисто сказал мне, что леди Миделейн больше нет, и что до погребения он намерен 2 недели хранить ее тело в стенах замка в одном из подземелий. Однако для этого необычайного поступка был и вполне разумный повод, так что я не осмелился спорить. По словам Родерика, на такое решение натолкнули его особенности недуга, которым страдала сестра, настойчивые и неотвязные расспросы ее докторов и еще мысль о том, что кладбище рода Ашер расположено слишком далеко от дома и открыто всем стихиям. Мне вспомнился зловещий вид Эскулапа, с которым в день приезда я встретился на лестнице, и, признаться, не захотелось противиться тому, что в конце концов можно было счесть просто безобидной и естественной предосторожностью. По просьбе Ашера я помог ему совершить это временное погребение. Тело еще раньше положено было в гроб, и мы вдвоем снесли его вниз, в подвал, где мы его поместили. Расположен был глубоко под землей, как раз под той частью дома, где находилась моя спальня. Он был тесный, сырой, без малейшей отдушины, которая давала бы доступ к свету, и так давно не открывался, что наши факелы едва не погасли в затхлом воздухе, и мне почти ничего не удалось разглядеть. В давние феодальные времена подвал этот, по-видимому, служил темницей, а в пору более позднюю здесь хранили порох и иные горючие вещества. Судя по тому, что часть пола также и длинный коридор, приведший нас сюда, покрывали тщательно пригнанные
массивная железная дверь, непомерно тяжелая. Она повернулась на петлях с громким пронзительным скрежетом. В этом ужасном подземелье мы опустили нашу горестную ношу на деревянный помост и, сдвинув еще не закрепленную крышку гроба, посмотрели в лицо покойницы. Впервые мне бросилось в глаза разительное сходство между братом и сестрой. Должно быть, угадав мои мысли, Ашер пробормотал несколько слов, из которых я понял, что он и леди Миделейн были близнецы, и всю жизнь души их оставались удивительно непостижимо созвучны. Однако наши взоры лишь ненадолго остановились на лице умершей. Мы не могли смотреть на него без трепета. Недуг, сразивший ее в рассвете молодости, оставил подобие слабого румянца на ее щеках и едва заметную улыбку, столь ужасную на мертвых устах. Мы вновь плотно закрыли гроб, привинтили крышку, надежно заперли железную дверь и обессиленные поднялись в жилую, а впрочем, почти столь же мрачную часть дома. Прошло несколько невыразимо скорбных дней, я уловил болезненное душевное состояние друга некоторые перемены. Все его поведение стало иным. Он забыл или забросил обычные занятия. Торопливыми, невероятными шагами бесцельно бродил он по дому. Бледность его сделалась, кажется, еще более мертвенной, пугающей, но глаза угасли. В голосе уже не слышалось хотя бы изредка звучные сильные ноты. Теперь в нем постоянно прорывалась дрожь нестерпимого ужаса. Порой мне чудилось даже, что сметенный ум его тяготит какая-то страшная тайна, и он мучительно силится собрать все свое мужество и высказать ее. В другие минуты, видя, как он часами сидит неподвижно и смотрит в пустоту, словно бы напряженно вслушивается в какие-то воображаемые звуки, я поневоле заключал, что все это попросту беспричинные странности самого настоящего безумца. Надо ли удивляться, что его состояние меня ужасало, что оно было заразительно. Я чувствовал, как медленно, но неотвратимо закладываются и в мою душу его сумасбродные, фантастические и, однако же, неодолимо навязчивые страхи. С особенной силой и остротой я испытывал все это однажды поздней ночью, когда я уже лег спать на 7-й или 8-й день после того, как мы снесли тело леди Миделейн в подземелье. Томительно тянулся час за часом, а сон упорно бежал мимо моей постели. Я пытался здравыми рассуждениями побороть владевшее мной беспокойство, уверял себя, что многие, если не все мои ощущения вызваны на редкость мрачной обстановкой, темными ветхими драпировками, которые метались по стенам и шуршали о резную кровать под дыханием надвигающейся бури. Но напрасно я старался. Чем дальше, тем сильнее била меня неопаримая дрожь. И, наконец, сердце мое стиснул злой дух необъяснимой тревоги. Огромным усилием я стряхнул его, поднялся на подушках и, всматриваясь в темноту, стал прислушиваться. Сам не знаю почему, разве что пробуждаемый каким-то внутренним чутьем к смутным глухим звукам, что доносились неведомо откуда в те редкие мгновения, когда утихал вой ветра. Мной владел как будто бы беспричинный, но нестерпимый ужас, и, чувствуя, что мне в эту ночь не уснуть, я торопливо оделся, начал быстро шагать из угла в угол и тем отчасти одолел сковавшую меня недостойную слабость. Так прошел я несколько раз взад и вперед по комнате, и вдруг на лестнице за стеной послышались легкие шаги. Я узнал походку Ашера, и сейчас же он тихо постучался ко мне и вошел, держа в руке фонарь. В обыкновении он был бледен, как мертвец, но глаза сверкали каким-то безумным весельем. И во всей его повадке явственно сквозило еле сдерживаемое лихорадочное волнение. Его вид ужаснул меня, но что угодно было лучше, нежели чем мучительное одиночество. Я даже обрадовался его приходу. Несколько мгновений он молча осматривался, а потом спросил отрывисто: «А ты не видел? Так ты еще не видел? Ну подожди, сейчас увидишь». С этими словами,
заботливо заслонив фонарь, он бросился к одному из окон и распахнул его навстречу буре. В комнату ворвался яростный порыв ветра и едва не сбил нас с ног. То была бурная, но странно прекрасная ночь. Ее суровая и грозная красота ошеломила меня. Должно быть, где-то по соседству рождался или набирал силу ураган, ибо направление ветра то и дело резко менялось. Необычайно плотные и тяжелые тучи нависали совсем низко, задевая башни замка, и видно было, что они со страшной быстротой мчатся со всех сторон, сталкиваются и не уносятся прочь. Повторяю, как бы не были они густые и плотны, мы хорошо различали это странное движение, а между тем не было ни луны, ни звезд, ни разу не сверкнула молния. Однако снизу и эти огромные массы взбаламученных водяных паров и все, что окружало нас на земле, светилось в призрачном сиянии, которое испускала слабая, но ясно различимая дымка, нависшая над всем и окутавшая замок. «Не смотри, не годится на это смотреть!» С недовольной дрожью сказал я Ашеру, мягко, но настойчиво увлек его прочь от окна и усадил в кресло. Это поразительное, устрашающее зрелище, довольно обычное явление природы. Оно вызвано электричеством, а может быть в нем повинны злая вредные испарения озера. Дай закроем окно, леденящий ветер для тебя опасен. Вот одна из твоих любимых книг, я почитаю тебе вслух. И так мы скоротаем эту ужасную ночь. И я раскрыл старинный роман сэра Ланселота Каннинга «Безумная печаль». Назвав его любимой книгой Ашера, я пошутил, и не слишком удачно. По правде говоря, в этом неуклюжем и текучем многословии, чуждом истинного вдохновения, мало что могло привлечь возвышенный поэтический дух Родерика. Но другой книги по другой не оказалось. И я смутно надеялся, что именно крайнее проявление помешательства, о которых я намеревался читать, помогут успокоить болезненное волнение моего друга. И в самом деле, сколько возможно было судить по острому напряженному вниманию, с которым он вслушивался, так мне казалось, в каждое слово повествования я мог себя поздравить с удачной выдумкой. Я дошел до хорошо известного места, где рассказывается о том, как Этельрейд, герой романа, после тщательных попыток войти в убежище пустынника, согласия хозяина, врывается туда силой. Как все хорошо помнят, описано это в следующих словах. И вот Этельред, чью природную доблесть утроило выпитое вино, не стал далее тратить время на препирательство с пустынником, который поистине нрава был упрямого, злобного, но уже ощущая, как плечам его хлещет дождь, и опасаясь, что разразится буря, поднял полицу и могучим ударом быстро пробил в дощатой двери отверстие, куда прошла его рука в латной перчатке. И с такой силой он бил, тянул, рвал и крошил дверь, что треск и грохот ломающихся досок разнесся по всему лесу. Дочитав эти строки, я вздрогнул и на минуту замер, ибо мне показалось, будто из дальней части дома смутно донеслось до моих ушей нечто очень похожее на тот самый шум и треск, который столь усердно живописывал сэр Ланселот. Несомненно, только это совпадение и задело меня, ведь сам по себе этот звук, смешавшийся с хлопаньем ставен и обычным многоголосым шумом усиливающейся бури, отнюдь не мог меня заинтересовать или встревожить. И я продолжил читать. Когда же победоносный Этельред переступил порог, он был изумлен и жестоко разгневан, ибо злобный пустынник не явился его взору, а взамен того перед рыцарем весь в чешуе предстал огромный и грозный дракон, изрыгающий пламя. Чудище сие сторожило золотой дворец, где пол был серебряный, а на стене висел щит из сверкающей меди. На щите же виднелась надпись: «Вот ты, сюда вступивший, ты победитель будешь, дракона поразивший, сей щит себе добудешь». И Этельред, смахнув полицию, и ударил дракона по голове. И дракон пал перед ним, и пустив свой зловонный дух вместе с воплем страшным и раздирающим,
пронзительным, что Этельред поневоле зажал уши, ибо никто еще не слыхал звука столь ужасного. Тут я снова умолк, пораженный сверх всякой меры, и не мудрено. В этот самый миг откуда-то и вправду донесся слабый и, видимо, отдаленный, но тоже раздирающий, протяженный и весьма странный, то ли вопль, то ли скрежет. Именно такой звук, какой представлялся моему воображению, пока я читал в романе про сверхъестественный вопль, вырвавшийся у дракона. Тоже второе поразительное совпадение вызвало в моей душе тысячи противоборствующих чувств, среди которых преобладали и изумление, и неистязимый ужас. Как бы не был я подавлен, у меня хватало присутствия духа не возбудить еще сильнее болезненную чувствительность Ашера неосторожным замечанием. Я вовсе не был уверен, что его слух уловил странные звуки. Впрочем, несомненно, за последние минуты все поведение моего друга переменилось. Прежде он сидел прямо напротив меня, но постепенно повернул свое кресло так, чтобы оказаться лицом к двери. Теперь я видел его только сбоку, но все же заметил, что губы его дрожат, словно что-то беззвучно шепчут. Голова склонилась на грудь, и однако он не спал. В профиль мне был виден широко раскрытый и словно бы остановившийся глаз. Нет, он не спал, об этом говорили его движения. Он слабо, но непрестанно и однообразно покачался из стороны в сторону. Все это я уловил с одного взгляда и вновь принялся за чтение. Сэр Ланселот продолжает далее так. Едва храбрец извергнул ярости грозного чудовища, как мысль его обратилась к медному щиту, с коего были теперь сняты чары, и, отбросив с дороги убитого дракона, твердо ступая по серебряным плитам, он приблизился к стене, где сверкал щит. Расколдованный щит, не дожидаясь, пока герой подойдет ближе, сам с грозным оглушительным звоном пал на серебряный пол к его ногам. Не успел я принести подобные слова, как откуда-то, будто бы и вправду на серебряный пол рухнул тяжелый медный щит. Вдруг долетел глухой, непрерывистый, но совершенно явственный, хоть и смягченный расстоянием звон металла. Вне себя я вскочил. Ашер же по-прежнему мерно раскачивался в кресле. Я кинулся к нему, взор его был устремлен в одну точку. Черты недвижны, словно высечены из камня. Но едва я опустил руку ему на плечо, как по всему телу его прошла дрожь. Страдальческая улыбка искривила губы. И тут я услышал, что он тихо, торопливо и невнятно что-то бормочет. Будто бы не замечая моего присутствия, я склонился к нему совсем близко и, наконец, уловил чудовищный смысл его слов. «Теперь слышишь?» «Да, слышу, давно слышу. Долго, столько минут, столько часов, столько дней я слышал, и все же не смел. Нет, я трус и ничтожество, я не смел сказать. Мы похоронили ее заживо. Разве я не говорил, что чувства мои обострены? Вот теперь я тебе скажу, я слышал, как она впервые еле заметно пошевелилась в гробу. Я услышал это много-много дней назад, и все же не смел сказать. Теперь сегодня Этельред сломал дверь в жилище пустынника, и дракон испустил предсмертный вопль. Со звоном упал щит. Скажи лучше, ломались доски ее гроба и скрежетала на петлях железная дверь ее темницы, и она билась о медные стены подземелья. Куда же мне бежать? Везде она меня настигнет, ведь она спешит ко мне с укором. Зачем я поторопился? Вот, слышу ее шаги на лестнице. Вот я уже слышу, как тяжко, как страшно стучит ее сердце. Безумец, говорю тебе, она здесь, за дверью. И словно сверхчеловеческая сила, вложенная в эти слова, обладала властью заклинания. Огромные старинные двери, на которых указывал Ашер, медленно раскрыли свои тяжелые черные челюсти. Их растворил мощный порыв ветра, но там за ним высокая, окутанная саваном, и правда стояла леди Медилейн. На белом одеянии виднелись пятна крови. На страже
на исхудалом теле следы жесткой борьбы. Минуту, вся дрожа и шатаясь, она стояла на пороге, а потом с негромким протяжным стоном покачнулась, пала брату на грудь и в последних смертных судорогах увлекла за собой его на пол, уже бездыханного, жертву всех ужасов, которых он предчувствовал. Объятый страхом, я кинулся прочь из этой комнаты, из этого дома. Буря еще неистовствовала во всей своей ярости, когда я миновал старую мощеную дорожку. Внезапно путь мой озарился ярчайшей вспышкой света, и я обернулся, не понимая, откуда исходит этот необычайный блеск, ибо позади меня оставался лишь огромный дом, тонувший во тьме. Но то сияла, заходя по кроваво-красная полная луна. Яркий свет ее лился сквозь трещину, о которой я упоминал раньше, что зигзагом пересекала фасад от самой крыши до основания. Когда я подъезжал сюда впервые, она была едва различима. Теперь у меня на глазах трещина быстро расширялась. Налетел свирепый порыв урагана, и слепящий пик луны полностью явился. Передо мной я увидел, как рушатся высокие древние стены, и в голове у меня помутилось. Раздался дикий оглушительный грохот, словно рев тысячи водопадов, и глубокие воды зловещего озера у моих ног безмолвно и угрюмо сомкнулись над обломками дома Ашеров. Так, это, походу, конец. Ну, вот такое вот произведение. Я его выбирала, потому что первое, на прошлых хэллоуинских меня просили прочитать его. Второе, потому что, по-моему, по нему какой-то сериал сняли. Ну, собственно, решила ознакомиться с произведением. Вот. Ну, не знаю. Я не очень большой фанат подобных рассказов, но надеюсь, тем, кто любит, было приятно послушать мой шепот с этим рассказом. Вот. Но я не знаю. Из плюсов тут не было котиков, которых убивали. Вот. Но другие странности однозначно в этом доме были. И он жутковатый. Уж не знаю, что там на самом деле и как, и почему. И просто брат решил замуровать сестру, или и она потом его тоже, и, в общем, не знаю. Но в любом случае, надеюсь, вам понравилось. А вы пишите еще каких-нибудь авторов жутких произведений, чтобы на следующий Хэллоуин мне знать, что почитать. Ну или, может быть, пораньше, не знаю, вдруг я чем-то заинтересуюсь. Вот. Ну, а вам я желаю все-таки всего самого хорошего и светлого.